Я рад вас всех приветствовать на своем канале. И если вы пропустили, то в прошлом видео я докупил все необходимые запчасти на свой мотор, также покрасил блок двигателя. Если желаете посмотреть данный видос, то можете смело переходить по подсказке в правом верхнем углу на то видео. Также оставлю закрепленный комментарий с ссылкой на это видео. Что хочу сказать. Блок высох, можно его наконец-таки расклеивать. Я это все дело покажу. И прежде чем начать собирать уже непосредственно сам мотор, хочу отмыть всякие мелкие запчасти, такие как бугеля, переднюю крышку мотора, заднюю крышку мотора, также весь крепеж, болты, не болты. Все это хочу отмыть, чтобы оно имело достойный вид. Также, наконец-таки, получилось найти выхлоп нормальный, получилось также найти радиатор. Сегодня за всем этим делом поеду. Пока жду машину, буду заниматься тем, что буду отмывать, как я уже сказал, запчасти. Поэтому вам желаю я приятного просмотра. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки. Ну а я начну. Ну что ж, вот так сейчас выглядит мой мотор. Все выкрашено, все засохло. Дал ему посохнуть двое суток, может чуть больше, плюс-минус. Что ж, сейчас предлагаю его полностью распечатать и покажу, что к чему. Что ж, сейчас пока что приступлю к распечатыванию. Одной рукой неудобно, чтобы не вешать экшн-камеру. Сейчас все сделаю так, потом вам все это дело, естественно же, покажу. Ну что ж, вот такая вот интересная картина получилась. Вот эти вот плоскости потом я еще немножечко шлифану мелкой наждачкой, чтобы придать им полноценный вид. Пробки, с пробками делать особо ничего не буду, потому что не вижу смысла. Это если новые ставить, тогда да, но не хочу. Все, как можно видеть, шикарно получилось. Также и с этой стороны. И вот с этой стороны. Все тоже вышло очень шикарно. В общем, вот такая картина. Сейчас тогда начну потихоньку отмывать. Ну, короче, что к чему. Замочил, в общем, пока что запчасти, которые буду ставить. Это постель с распредвалом, бугеля, переднюю крышку мотора, шкив. Пока залил все это дело азелитом. Вот такая картина. Залил все этим, антижир, азелит, одно и то же. Жду, пока все отмокнет. Как раз съезжу сейчас, куплю глушитель, полностью выхлопную систему и радиатор. Там вам что-нибудь постараюсь подснять. В общем, такие новости. Пока что еще одним слоем азелита покрою и все, и в путь дорогу. Ну вот, съездил, забрал 3000 рублей, дзынь, как говорится. Взял полностью в сборе стандартный глушитель, решил ничего не придумывать пока что, потому что машину надо срочно собирать. Позже будет выхлоп, как и обещал. Все банки целые, живые, штаны также целые. Ну и вдобавок, вот он красавец радиатор. К сожалению, в наше время сейчас уже хрен найдешь медные радиаторы. Тем не менее, радиатор целый, не течет, проверили, заливали в него воду. Также мне вместе с Радиком отдали термостат. Посмотрю на состояние этого термостата. Если живой, то поставлю себе. Нет, ну значит тогда куплю новый. В любом случае радиатор свежий, выглядит в 300 раз лучше, чем мой. Потом, если не забуду, прикреплю фотку, как мой выглядел. Такие пироги. Сейчас иду дальше отмывать все запчасти. Это пока оставляю тут. Сейчас оно мне не нужно. Ну что ж, дальше все уже покажу. Вот такая у меня сейчас картина. Все поотмывал, мыл. У меня был азелит, как я уже говорил, азелитом первые слои накидывал, чтобы раскисли, а потом специальной жидкостью. Я вот не знаю, что за жидкость. Это и не нефраз, и не какой-нибудь антижир. Это непонятная какая-то химия. Товарищ мне дал. В общем, что к чему. Сейчас все это дело отмыл. Сейчас хочу вам подснять по мелочи, как что нужно делать. Я тут сидел, разбирался, чтобы ничего не поржавело. В общем, сначала мыл химией, потом сейчас буду промывать водой. После воды буду протирать керосином все это дело. После керосина буду уже обезжиривать. У меня как раз таки остался 646 растворитель. Им обезжирю всю поверхность и оставлю сушиться. Надеюсь, ничего не поржавеет. Ну, если вы что-то знаете, другие способы, то пишите это все в комментариях. А я пока что приступлю к работе.
процесс вы поняли. Я еще их не обезжиривал. Обезжирю я их тогда, когда полностью уже все отмою, уже все составлю, тогда буду обезжиривать, чтобы по одной запчастюльке не отмывать, скажем так, не оттирать. Ну вы сам процесс, я думаю, поняли. Ну что ж, вот я все абсолютно вымыл. Также вымыл весь крепеж, промыл его керосином. Вот такой вид теперь у нас имеет постель распредвала. Сам распредвал. Все чистенько, аккуратненько, хорошее. И теперь, чтобы окончательно, так сказать, убить все шансы на появление ржавчины, взял вот растворитель оставшийся у меня, вот даже подписывал, 646. Сейчас полностью обезжирю все, что здесь лежит, в том числе крепеж и также распредвал с постелью. Ну, в общем, ждем, пока все высохнет. Я все это дело сейчас пока что уберу, потому что все равно, как бы я тут не отмывал, не старался, нужно сжатым воздухом продувать абсолютно все каналы масляные, все труднодоступные места, все это нужно будет продуть, дабы это все работало, в том числе точно так же и на распредвале, и на блоке. Поэтому сейчас оставляю пока что сохнуть. Ну что ж, у меня настал новый день. Сейчас я вам все покажу, что я вчера успел сделать. Некоторые вещи в кадр не попали, потому что уже и камеры были разряжены, и уже и как таковой не было возможности, скажем так, поснимать. В общем, сейчас все покажу. Дела такие, что вчера уже вечером попросил товарища, привезли с ним компрессор, продул абсолютно все места, которые только можно было продуть. Резьбовые соединения, направляйки, каналы водяного охлаждения, масляные каналы. Абсолютно все попродувал с каждой из сторон. Крутил, вертел блок, весь продувал. Также, что к чему, вчера отмыл распредвал с постелью. Такая сейчас картина. Отмывал я, показывал, в принципе, как. Ну, под конец уже обработал, тоже это, в принципе, показывал, обработал растворителем и все. Отмыл абсолютно все бугеля, шкив, маслонасос, крышка мотора. Ну и, естественно, вот так вот еще поотмывал весь крепеж, который есть. Его, собственно, тоже отмыл. А это здесь остался мусор ненужный. Старая цепь. Болты старые я, наверное, оставлю, которые нового образца. Большинство из них еще в допуске. Ну и вкладыши все на выкид, в принципе. Сейчас что к чему? Сейчас беру блок. Начинаю потихоньку уже собирать мотор. В общем, ребят, история какая. Я вот это на камеру, к сожалению, не заснял. Но по итогу я не разбирал вторичный вал с шестеренкой, что крутит у нас. Как же он называется-то, елки-палки. Выскочила из головы. Трамблер. Вот. Данная шестерня взаимодействует с трамблером. Она же прокручивает вторичный вал. И все у меня здесь было настолько закисшее, поскольку я все это дело не доставал. Сейчас все это разобрал, все достал, все поотмывал. Вот такая вот картина на данный момент. Вот. Вставил наконец-таки эту шестеренку. И теперь она закрутилась. В общем, сейчас ставлю вторичный вал. Ребята, смотрите, что к чему. Решила сейчас проверить грибок. Вот это вот шестерня, которая приводит в действие трамблер. В простонародье называется грибок. Я ее опять снова достал. Решил проверить следующее. Вот тут, где ставится масляный фильтр, можно видеть. Тут есть масляный канал. Засовываем туда провод. И провод должен выйти через втулку. Вот, видим, что провод не вышел. И видим вот такие вот насечки на втулке. Эти насечки расположены там, где проходят масляные каналы. Соответственно, что? Соответственно, втулка была кем-то поставлена неправильно. Сейчас я эту втулку оттуда достану. И поставлю все так, как оно должно стоять изначально. Сейчас достаю втулку. Достается она в принципе легко. Ее можно выбить
с другой стороны блока, переворачиваете блок, и у вас есть доступ к этой втулке. Сейчас я этим займусь и потом покажу, что да как. Вот я перевернул блок, и можно видеть, что вот она, наша втулочка. Сейчас ее аккуратненько оттуда выбью, и после чего буду уже обратно запрессовывать так, как положено. Ну что ж, вот я снова засунул провод. Как можно видеть, к сожалению, выпрессовать втулку нормально не получилось. Она попросту лопнула. И вот они, те самые отверстия, про которые я и говорил. Оно одно. Вот, масляный канал. Теперь, как можно видеть, вон торчит провод. И теперь нужно будет сейчас идти покупать новую втулку. В общем, сейчас тогда отправлюсь покупать новую втулку, но перед этим хотелось бы еще проверить. Сейчас я опять переверну блок и покажу еще одно место, которое сразу следует проверять. Про что я вам и хотел рассказать, это место, где стоит поросенок, в простонародье, по-правильному он же вторичный вал, по-моему, если мне не изменяет память. И ему точно так же подходит масляный канал. Вот этот масляный канал. Я взял такой тонкий электрод, зачистил его, как проверку. И вот видно, что здесь поставлен вкладыш правильно. Вкладыш этот я менять не буду. По крайней мере, я не думаю, что стоит его менять. Ну, в любом случае, сейчас проверю. Ну, а там уже, я думаю, будет видно, что к чему. Стоит его менять или не стоит. Потому что если его менять, то не очень бы хотелось, поскольку у меня нет правильных оправок. И потом прирезок для этих вкладышей. Скорее всего, менять я его не буду. Оставлю этот. Все правильно. Все проходит. Все хорошо. В общем, такая картина. Втулку для грибка сейчас пойду куплю. Что ж, сбегал я, в общем, на другой конец города пешочком. Купил вот эту вот втулку под этот грибок, так называемый. Единственное, что я не нашел, это развертку. Бегать по всем магазинам, ну, я имею в виду по всему городу, не очень охота пешочком, как бы. Потому что все магазины, блин, на разных концах находятся. Ну, в общем, вот такая вот втулка. И теперь сейчас моя задача такова, чтобы попасть четко вот этим вот отверстием в масляный канал, который подходит туда. Потому что если я промахнусь, велик шанс того, что при выпрессовывании опять может втулка лопнуть. Ну, будем надеяться на лучшее. В любом случае, я сначала думал, что это косяк завода, поскольку мне вот, сидел, читал, узнавал у знакомых. Знакомые говорят, что до 2000 года на заводах не было разверток. И тоже ставили эту втулку как попало, не попадая отверстием в масляный канал. А тут видно, что чьи-то ручки все-таки сюда залазили, поскольку вот этот вот грибок, он от Нивы. Узнал я это в магазине, когда попросил новый грибок, чтобы сравнить шлицы со своим на выработку. И мне продавец сказал, что у меня стоит грибок от Нивы с широкими шлицами. В общем, ничего там плохого нету, все подходит прекрасно. Ну, в любом случае, как-то так. Сейчас буду ставить, пытаться попадать. А там, если что, включусь, покажу, сниму все, что как, к чему я сделал. Ну что ж, ребята, в общем, смотрите, какая картина получилась. Вот я поставил новую втулку, запрессовал ее. И если можно увидеть, я не знаю, постараюсь вам сейчас как-то показать, если камера получится передать. Вот там отверстие. Сейчас я вставлю пруточек. Вот, видим. Вот то самое отверстие. Вот оно. В чем была проблема? Втулка была не заводская. Вот, если что, я взял такой обычный электрод сварочный, тонкий. Отбил его. И вот тут у нас находится масляный канал. По итогу я просто-напросто метки можно увидеть, что не совпадают. Но тут суть в другом. Это не заводская втулка. У заводской втулки я сейчас на примере старой покажу. Ага, так вот. Вот видим отверстие
оно ровно по центру, а должно быть под скосом, то есть под где-то 35-45 градусов оно должно быть сделано, поскольку масляный канал проходит именно под такими градусами. Это тоже была, скажем так, китайщина, подделка, не знаю, как это назвать, в общем, суть в чем. Вот эта старая втулка была неправильно поставлена, она была вообще развернута, как я уже говорил. Я очень долго думал, как ее запрессовать так, чтобы попасть четко отверстием, при том, что взял точно такую же, скажем так, неправильную втулку с таким же центрованным отверстием. В общем, искал способы в интернете, но ничего не нашел. Все либо брали метчики, а это приводит к тому, что втулку просто заменяют, поскольку она лопается при засовывании метчика сюда. Либо же брали развертки. Но поскольку развертки у меня нету, и я ее вряд ли сейчас найду и куплю. В общем, я решил поступить следующим образом. Я взял эту втулку, запрессовал ее, нашел, в общем, трубку, подходящую по диаметру, запрессовал эту втулку специально, чтобы ее отверстие смотрело в стенку. Взял сверло такое вот, заточил его, поскольку втулка у нас из латуни. Вот такое вот сверлышко. Его немножко подточил на болгарке. И, собственно говоря, этим сверлом уже просверлил. Оно проходит четко в данное отверстие. Сейчас вам даже продемонстрирую. Вот, видим, что оно четко, спокойно туда проходит. И просто-напросто рассверлил отверстие в самой втулке. Также потом взял наждачку. Вот. Все это дело зачистил внутри втулки. И теперь можно смело ставить сам грибок. И не переживать за его выработку и смазывание самого грибка. Все будет смазываться, все будет очень хорошо. В общем, сейчас продолжаю все это дело собирать, смотреть, что к чему получится. Не знаю, по мне способ немножечко колхозный. Ну, ребят, извините, я по-другому не смог. В вашем случае я вам настоятельно рекомендую найти и купить развертку. Я не знаю, сколько они стоят, какие они бывают, но я вам очень рекомендую все-таки сделать именно так, а не поступать так, как я сделал, поскольку я не знаю, что из этого получится. По идее, все должно работать. И обязательно при покупке втулок смотрите, то есть как можно определить, что втулка заводская. Вот у нас есть, к примеру, сейчас я вот выставлю плюс-минус, да, там. Вот у нас есть, к примеру, отверстие, оно должно быть отцентровано по меткам, да, вроде как. Вот. Вот, грубо говоря, у нас отверстие, ну и, грубо говоря, метка. На вазовских же оригинальных втулках идет отверстие чуть-чуть под скосом, под углом засверленное. И метка стоит не ровно на отверстии, а стоит как бы под углом от того же отверстия. То есть вот она метка, она стоит плюс-минус, грубо говоря, вот так. Сейчас попаду. Грубо говоря, она стоит вот так, чуть-чуть под скосом. Поэтому проверяйте всегда втулки перед их покупкой. Я же не проверил, поскольку этого не знал на тот момент. И получилась вот такая картина. В общем, сейчас ставлю грибок, затем ставлю поросенка. Проверяю все это на работоспособность. Здесь все проходит, мы уже проверяли, здесь все хорошо. В общем, что, ребята, намучился я тут очень долго, очень сильно. Вот такая вот сейчас тут картина. Смазал там все немножечко масличком. Все-таки я вам говорю, без развертки не надо так делать, как сделал я. Лучше, блин, с разверткой немножечко расширошить самой разверткой посадочное, вот там вот посадочное место во втулке, где сидит грибок. И вам будет проще, чем я вот как делал. Я тут сейчас сидел, наверное, час промучился на наждачке, чтобы зачистить острые края, на которых закусывал грибок, в общем. Сейчас все сделал, все хорошо. Вот, вкрутил болт для удобства, чтобы не крутить вот это вот так вот все дело. Ну, в общем, вон. Пожалуйста, все свободно крутится, вертится. Сейчас вот так вот положу. Я же говорю, все свободно одной рукой крутится, вертится, просто не очень немножечко удобно. Но, в общем, вот такая картина у нас. Вот. Видно, что одной рукой все спокойненько крутится. Ну, я думаю, этого более чем достаточно. Ладно, сейчас этот болт выкручу, для того, чтобы он не мешался мне, поскольку он даже не отсюда.
Так, ну что, народ, в общем, только что снял я маленькую звездочку отсюда. Снимал каким образом. Взял вот маленький молоточек, вот у меня звезда, вон шпонка. И маленьким молоточком вот с этой вот стороны, где идет прорезь, аккуратненько по зубчикам. Мне как бы звездочку не жалко, у меня новый комплект. Я ее сбивал. В общем, сбил, достал шпонку. Все сейчас здесь протер. Вот, как я уже сказал, старая звезда со шпонкой лежат. В общем, сейчас буду ставить коленвал. Буду его прикручивать, закручивать. В общем, что у нас, к чему тут еще успел сделать? Уже практически особо не снимаю, потому что время позднее, уже устал, как собака. Выбил вот этот сальник. Выбивается он легко и просто. Разворачиваете крышку. И тут специальная прорезь. Через нее, в общем, выбиваете сальник отверткой и молотком. Вот так вот это все делается. Потом ставится новый сальник. Ставить еще легче, проще. Но потом покажу. Крышку буду вот эту фаску буду вычищать. Также потом буду снимать с той крышки. В общем, все уже покажу. На сегодня, наверное, я остановлюсь пока что с сборкой головы. Продолжу уже завтра, как будет светло. Потому что сейчас уже холодно, устал. Встретимся уже, как говорится, завтра. Для вас 1 секунда, для меня сутки. У нас наступил новый день. Сейчас приехал мой друг Рома. Вместе с ним сейчас будем все это дело собирать. Вчера уже установил поросенка, грибок поставил. Довел всю эту кондикцию для того, чтобы все крутилось свободно от руки, ничего не закусывало. Сейчас же будем ставить, в общем, вкладыши, ну, полноценно собирать мотор. По ходу дела, по ходу пьесы я все буду рассказывать, все буду озвучивать. Ну, в общем, вам приятного просмотра, ну а мы начнем. Что по вкладышам? Самое главное с вкладышами. Они всегда продаются, они уже идут в консервационной смазке. Их желательно всегда протирать насухо, чтобы не оставалось той самой консервационной смазки. Также по вкладышам тут будет, ну сейчас смотреть не будем, в общем, высматривать. Идут тут 4 вкладыша с проточкой под масляные канавки. 4 вкладыша идут просто, без ничего. И идут вот эти вот два, они должны быть, вот эти два. Они идут как самые широкие. Они ставятся в 3-ю шейку. Так что смотрите, их не перепутайте. Они без канавок, только с отверстиями. Также про бугеля сейчас 5 слов скажу. Бугеля, смотрите, не путайте. На них идут метки, риски. Так вот, одна риска, в общем, первый бугель, второй бугель с 2 рисками. И так по ходу пьесы. В конце идет вот такой бугель. У него, в отличие от второго, если у второго стоят так риски, то у конечного они идут ровно по углам. Так что смотрите, не перепутайте вот эти 2 бугеля. Забыл добавить, самый первый бугель идет от цепи, со стороны цепи. В общем, забыли одну вещь. Я когда закупал запчасти, совершенно у меня вылетело из головы. Купить новый подшипник на коленвал. Сейчас вот съездили, купили. Такой вот подшипничек, 450 рублей стоит. Сейчас приедем, будем менять. В общем, сейчас будет лайфхак, как можно снять без съемника этот подшипник. Сейчас Роман все продемонстрирует. Все, пожалуйста, выбили. Вот так вот выскочил. Набили сюда по максималке туалетной бумаги мокрой. И при помощи вот такой вот шпильки Роман взял молоток, подставил шпильку и шпилькой трамбовал бумагу. Выбили в итоге вот старый подшипник. Вот ему хана. Сейчас вычистим там все. Будем ставить новый. А старый использовать будем как оправку. Ну все, вот, пожалуйста, новый целый подшипник коленчатого вала установлен. Сейчас все еще раз протрем и будем уже ставить сам коленвал. Можно много масла не лить на шейке, вот как сейчас делает Роман, по 2 капли с каждой стороны, этого вполне достаточно. Можно при желании, конечно, ну не можно, нужно немного растирать все это дело. Так, я закончил с вкладышами. Сейчас буду ставить уже сами вкладыши. Вкладыши обязательно нужно оставлять замок к замку.
Также по 2 капли нужно наносить на сами вкладыши. Нельзя, чтобы все это дело было сухим, чтобы при первых запусках не было никаких закусываний, не было никаких последствий потом плохих. Сейчас ставим коленвал. Самое главное, вот эти вот полукольца ставить вот этим антифрикционным покрытием к валу. Кольца поставлены, вал уже больше так не ходит. К сожалению, приблуд для того, чтобы проверять расхождение вала, у меня нету. Поэтому так на глаз. В принципе, люфта как такового нету, что прям критически дикого. В общем, сейчас дальше уже ставим бугеля. В общем, все, поставили на все бугеля вкладыши. Самое главное, также не забудьте, что как мы ставили коренные вкладыши на постели, здесь, на шейке, с отверстиями на третьей шейке, также и на бугеле надо на третьем бугеле поставить вот эти вот с отверстиями под масляные каналы. Вот так вот выглядит третий бугель. И вот все остальные вкладыши. Вот так вот все это дело. Сейчас, в общем, ставим бугеля следующим образом. Ставим бугеля замок к замку. То есть, вот, видите, замок. Точно так же ставите замок к замку. То есть, вот наш замок. То есть, ставить, к примеру, вот так вот. Поставили и закрутили. Но это у меня второй. В общем, что, сейчас так от руки пока что затягиваю все бугеля. Руки протянули все бугеля. Пока что так проверяем, что все ходит спокойно, без всяких закусываний. Теперь берем в руки динамометрический ключ, вставляем на затяжку и смотрим. Первая затяжка у нас будет 4 килограмма. Мы уже выставили. Все, выставили 4 килограмма. И теперь кто как говорит. Кто-то тянет их просто в ряд, кто-то тянет от середины к краям. Ну, я буду тянуть от середины к краям. Начинаю с середины, тяну в эту сторону, потом тяну уже ту сторону. Килограмма протянули. Теперь проворачиваем, снова убеждаемся в том, что нигде ничего не закусывает. Все у нас хорошо, легко крутится. Некоторые советуют простучать слегонца маленьким молоточком по бугелям, чтобы если был какой-то перекос, то они встали более ровно на свои места. Не знаю, я думаю, так стоит, наверное, сделать. Взял в руки маленький молоточек и такими легкими движениями. Простучали. Теперь берем опять динамометрический ключ и выставляем уже 7 килограмм. 7 килограмм. И теперь точно так же тянем в том же порядке. Протянули 7 килограмм. Теперь проверяем, как крутится наш вал. Крутится все легко, свободно, непринужденно. Сейчас опять-таки
Отбиваем чуть-чуть крышечки и крутим уже 9 килограмм. Протянули мы уже в 9 килограмм полностью все бугеля. Проверяем вал. Все крутится легко, ничего не закусывает. Ну и теперь контрольный. Добиваем 9,5 килограмм. 9,5 килограмм уже прокручиваем. И на этом все. Ну что ж, вот протянули финалочку. 9,5 килограмм. Все у нас легко крутится, ничего не закусывает. Значит, все сделано было правильно. Я вам чуть-чуть попозже, ну вернее я в ролике вам вставлю порядок с килограммами, сколько чего и как тянуть. Но я думаю, вы в принципе и сами можете пересмотреть еще раз. Первый раз тянется 4 килограмма, потом 7, потом 9 и 9,5. В общем, сейчас дальше будем уже ставить поршня. В общем, еще с поршнями, смотрите, ребят, одна особенность. Вот здесь в канавке под маслосъемное кольцо есть вот такие вот отверстия. Сделаны они не просто так, для тех, кто не знает, сейчас расскажу. Данные отверстия служат как сгонник масла, если его так можно назвать. Когда маслосъемное кольцо набирает масло, через эти отверстия она уходит изнутри поршня обратно вниз. Так вот, смотрите, не нарвитесь на подделку. Подделка заключается в чем? Видите, здесь два отверстия. На старых поршнях здесь идет 3 отверстия. Но тут на моих поршнях также и дополнительно имеется такое вот третье отверстие по бокам. Итого у нас получается 1, 2, 3, 4, 5 и 6. 6 отверстий. Этого достаточно. Но бывают поршни, как я узнал, чисто с 4 отверстиями. Этого уже не хватит. Это будет мало. Поэтому люди берут сверла, аккуратно просверливают вот здесь стенки. Я таким бы не стал заниматься, но мне повезло. Я не нарвался на подделку, взял хорошие поршни. Поэтому здесь ничего делать не нужно будет. Но вы перед покупкой всегда обязательно просматривайте поршня на наличие данных отверстий, сколько их будет по количеству. В общем, сейчас будем одевать кольца. Вот комплект, сейчас его вскрою. Кольца будем разводить, все покажу, как что разводится. Стали кольца, вот так все это дело выглядит. Сейчас, в общем, все будем ставить. Все, кольца на месте. Чувствую, тут должна была играть тревожная музыка. Вот это. Ну, Роман справился, все подставил, красавчик. В общем, я тоже поучаствовал в процессе одевания колец. Сделал это абсолютно впервые. Хочу сказать, страшно, но возможно. Глаза боятся, руки делают. В общем, как решили развести кольца. Первое маслосъемное кольцо идет, его развели, в общем, я его вывел вот сюда к юбке поршня. Второе компрессионное вывел уже вот под эту отливку. И третье, сейчас если рука так изогнется, вот. И третье вывел на другую сторону. В общем, вот так вот стоит разводить все кольца. Ну, можно сказать, что значок Mercedes. В общем, всем это, я думаю, известно. Ну, а кто не знает, теперь, я думаю, будете знать. В общем, вот так все развели. Тут все кольца уже стоят, но не разведены. Сейчас дальше будем все это дело разводить. В общем, что к чему. Вот у нас уже бугеля идут шатунные, под вкладыши. Под поршня. Они также все расписаны. Вернее, все пронумерованы. Вот первый. Вот второй, ну и, естественно, третий и четвертый. Все нумерации сбоку крышки. Ставить будем, соответственно, по нумерации поршня. Поршень у нас будет нумерован, как мастер пронумеровал, первый. И пошло-поехало. Сейчас распаковываю вкладыши, очищаю их от консервационной смазки. Ну и потом все смазываем, ставим и дальше все увидите. Принцип точно такой же, как был и с коренными. Точно так же замок к замку вставляете и бугеля после ставите замок к замку. Вкладыши поставляли все. Сейчас возьмем оправку и будем уже устанавливать сами поршни.
Ну что ж, пришло время закидывать поршни. Есть у нас вот такая вот замечательная оправка, которую привез Роман. Для того, чтобы установить данные поршня без заправки, вы ничего особо не сделаете из-за того, что у вас кольца не залезут просто-напросто из-за колец. Сейчас Роман смазал масличком первый цилиндр. И самое главное, первый поршень и первый цилиндр идут ближе к цепи. Так или так? Так, в общем, подразобрались тут немножечко. Был небольшой ступор. Ставьте обязательно вот этими каемками в сторону, вот в эту сторону. Держи, держи. Поршня подставили, все хорошо, все четко, все выставили, все нормально, все уже прикрутили бугеля. Вот все стоит, все как положено. Сейчас дальше будем протягивать. В общем, сейчас возьму динамометрический ключ, протягивать буду шатуны уже следующим образом, крышки шатунов. Изначально тянется 4 килограмма все крышки, потом переходим плавно на 7 килограммов и следом уже 8. 8 это конечная. Больше 8 килограммов тянуть их не стоит. Ну, в общем, сейчас все покажу. В общем, выставил сейчас 4 килограмма. Сейчас все это дело будем протягивать. Все, 7 килограмм протянули, и теперь финальная 8 килограмм. В общем, как протянем, я включусь, все покажу. В общем, закосипорили немножко, что-то тянул, динамометрический ключ не щелкал. В итоге беда вот следующая. Обломали один болт, сейчас придется ехать покупать один болт. Так что как-то так, будьте осторожны, ребята. В общем, съездил, купил полностью все новые болты с гайками. Также промерил, вот, как говорится, моя глупость, неопытность и лень меня же и погубили. В свою очередь, когда я замерял на вытяжку болты от головы, мне надо было точно так же промерить и вот эти вот болты. Но я этого не сделал, соответственно, болты у меня вытянуты на 1 мм. Поэтому взял все новые. И еще один совет. То, что я до этого говорил касаемо затяжки в 8 килограмм. Все это полная брехня. Не знаю, у кого-то работает, у кого-то нет. Но я совершенно забыл про то, что у меня есть автовазовская книжка по вот этому мотору. В общем, что к чему. В этой книжке прописано, что болты шатунных крышек
затягиваются усилием до 5,4 килограмм. Я же их тянул 7 килограмм. Соответственно, произошло то, что 2 болта минусом, в общем. 2 болта у меня просто-напросто лопнули. И пришлось все менять. Поэтому не совершайте моих ошибок. Не, если хотите, да, как рассказываю там в интернете, тяните 8 килограмм. Но я сейчас буду тянуть уже, как написано в книжке Автовазовской. И рекомендую делать все абсолютно всем и все по этой самой книжке. В общем, сейчас беру новые болты. Старые полностью выкручиваю с шатунных крышек, с бугелей шатунных. И вставляю туда новые и начинаю полностью притягивать. Ну что к чему по итогу? Перекрутил я все болты. Конечно, это геморройно уже так делать. Поскольку Роман меня покинул с оправкой. Уехал по своим собственным делам. Пришлось немножечко помучиться. Но в целом болты все я перекрутил с гайками. Теперь буду сейчас тянуть их уже по-правильному. Начну с 4 килограмм. И потом уже конечная 5,4. Более тянуть не стану. Сейчас будем ставить вот эту крышку заднюю. Я уже до этого снял сальник. Сейчас все обезжирил здесь, протер. Вот снова ко мне приехал Роман. Сейчас будем все это делать. В общем, в итоге поменяли сальник. Слегонца его промазали герметиком, мало ли что. Поставили новую прокладку. И тоже с двух сторон намазали тонким слоем герметика. Как бы, ну, перестраховка, как ни крути. Так что сейчас идем ставить. Сейчас опять снимали крышку. Самое главное, ребят, не забывайте вот эти вот болты квадратные под кожу поставить, иначе придется вам снимать эту крышку. Вот мы сейчас забыли про них, сняли. Сейчас вот уже все поставили, теперь все закручиваем. Как я уже сказал, самое главное это не затягивать чрезмерно сильно эти болты. Вот. Не надо к ним прилагать бешеное усилие. Вот, поставили плюс кожух. Сейчас найдем гаечки, прикрутим, и можно ставить маховик. Так, все, сейчас прикрутили кожух. И сейчас будем ставить маховик. Вот. Сейчас объясню, как что правильно, чтобы никто не промахнулся, кто будет ставить. Потому что на маховике есть свои метки. Короче, что, притянули, в общем, маховик. Суть установки маховика. Я вот, честно, если бы не Рома, я бы, наверное, накосячил. Прикол в том, что на маховике есть такая вот меточка. Дабы его поставить правильно, нужно этой меткой ставить маховик кверху, получается, ну, ровно посередине. И выставлять первый и четвертый поршня в самую верхнюю мертвую точку. После чего вот этой меткой ставите маховик к поддону. Смотрите, не напутайте, ребята, не накосячьте. Для чего вкручивали вот этот болт? Сейчас Рома будет через этот болт упираться в маховик, чтобы он не прокручивался. А я динамометрическим ключом буду затягивать уже сам маховик. Моменты затяжки 6,2 килограмма и 9 килограмм. В общем, сейчас начнем затягивать, потом засниму все.